и жена французского Русского посла. Хоть французский я не понимаю, и она по-русски нифига, но как высоко грудь ее ногая, как нога высокая нога, не нужны теперь другие бабы. Всю мне душу Африка свела, крокодилы, пальмы, баобабы и жена французского посла. А дорогие братья и сестрицы, что такое сделалось со мной? Все мне сон один и тот же снится, широкоэкранный и цветной, и в жару, и в стужу, и в ненастье. Все сжигает он меня дотла, а в нем постель распахнутая настежь, и жена французского посла. А в нем постель распахнутая настежь, и жена французского посла. Вот когда мне 72 будет, вы тоже от меня будете шарахаться? Валите меня нахуй. Почему это? Меня снимать не надо, я сниматься не люблю. То есть стеснительная. Бесполезно Сейчас мы дадим Свету дадим. Вы Свердловские, да? Да. Я там тоже был. Вообще мы Свердловские, но В бегах. если по-честному, Когда? мы отовсюду. Заебатый город, мне нравился. Правда? Круто. Ну, Кабаки у вас классные. это точно. Девчонки. Давай, А? Серега. Пыли. Почему? Они там и есть. Ну ты сейчас не знаешь же, какие они классные или Ну, нет. Они пыли. наверное, классные. поедем, наверное, примут нас. Сортировки по самой бровке. И стекла острые впиваются в кроссовки. А дальше я песен слов не помню. Тоже хорошо. Это сортировку там ухайдакали, славно. Ну что, все что ли? Давай уже. Не, наш татар столько. Моя мамка